Всем привет! Меня зовут Ира, и я учусь писать музыку. А еще я увлекаюсь гаданием на картах. И однажды мне пришла идея, а почему бы не объединить два хобби в одном проекте? Так родился проект «Как звучит душа человека». Суть в том, что я делаю расклад на основные энергии души человека, а затем превращаю их в музыкальную композицию. Это своего рода звуковой портрет, написанный при помощи карт. Я долго думала, кого выбрать для первого трека, но в мыслях все время всплывал только. Так что начинаем с Чимина. Для расклада я вытягиваю 3 карты Таро и одну метафорическую карту, которая добавляет глубины. Потом записываю ключевые слова и образы, которые приходят в голову. Они станут основой для музыкальной темы. Я решила использовать электронное звучание. Сначала думала сделать что-то в стиле фонк, но в итоге трек пошел немного в другом направлении. Получилась смесь фонка, EDM и электрохауса. Я выделила несколько основных характеристик: скорость, сила, мощь, напор, страсть и энергия. Чтобы передать скорость, я выбрала темп 140 BPM и добавила на фон звук гоночной машины для создания ощущения движения. Силу и энергичность подчеркнули мощный бит с прямой бочкой и насыщенным басом. Для страсти и чувственности добавила женский смех на заднем плане, а также разнообразила партию барабанов живыми ударами, чтобы музыка не была слишком электронной. В бридже использовала эффект остановленной пленки, гличи и шума. Скорости настолько большие, что иногда реальность зависает и подлагивает. Вот такой трек получился. Я надеюсь, мне удалось передать основное настроение души, и вы смогли прочувствовать эти энергии через музыку.